это тортик. Красивый? Красивый. Всем привет! Вы на канале Маша Солнышко. Я буду делать, что я буду кормить своего кота кормом. Настоящим. Это корм настоящий. Смотрите какой. Вот какой. Вот такой корм. Вот в кастрюле варится. И еще мы приготовили чай. Смотрите, там чай. Буду наливать чай. Он хочет поесть. Это корм, его не есть. Ты чё, не ешь, не ешь? Я тебя сейчас буду кормить. Не ешь. Так. Ладно. Накладывай все. Ест. Надо Вот. его поставить с той стороны. Котик, смотри, вот. Вот он корм. Котик, вот. Вот. Будет. Ну вот, чай. Будешь стирать? Водички вниз. Будешь? Котик. Смотри, вот. Сейчас пойду. Настоящей водой не пить. Это надо пить, чтобы пить, а не играть. Азбави. А чай будем наливать, только мы будем его печь. Сначала, да, пап? Мы если его пекем, его наложить, стой. С кормом. А ну, ложечку. А ты хочешь водичку? Не буду есть корм. А то захотят, да? О, он с кастрюли ест. Эй. Ты чё? Ну все, не будет. Она. Вкусно? Будешь? Чаек. Чё будешь? Он с кастрюли. На. На, был коп.
пусть ест. Пусть он ест. Пусть. Вкусно? Он ест. Вкусненький чаечек. Попей. Ты же у нас любишь водичку там? Водку. Куда котят. Сами беленькие, как я и хотела. Будешь чаек? Чаек будешь? Попей чаек. Будешь? Давай, давай, давай. Будешь чаек? Все. Он отсюда есть. Смотрите. Я делаю, ну, сейчас увидите, что я буду делать. То у меня засъелось. Опа. Будешь. Ну, вкусно. Не буду. Это ты чё? Чок будешь? Маленький. Будешь чок? Бесплатно. Водичку. А водичку? Будешь? Кто-нибудь тут есть? Ничего. Короче, по свету. Пикс. Кастрюли нельзя есть. Ты чё? Котик. Трубочка. Теперь надо. Очень вкусная ложечка. Кто-нибудь есть тут? Хэфи. Хэфи. Ну, сон есть. Чаечек. Кот, будешь? Трубочка. Капик. Котик, котик.
Топочка сейчас кто-то увидит. Вот. Будешь нямкать. Он нямкает. Будешь водичку? Она быстренько. Какой у тебя будет на обед сюрприз? Какой у тебя будет сюрприз, кот? Какой у тебя будет сюрприз? Какой это будет сюрприз, кот? Смотрите, какой у меня красивый кот. Опа, суп. Мама писать мне помогать, да? А сегодня у тебя водичка. Это чагаячий до кота с кормом. Топа. Нету. Ой. Сейчас будет чай. Такие хлопья. И хлопья у нас плавают, плавают. Ты хлопья? Куда? Ничего. Снова. Эй, ногой. Он уже боится. Вам Придет посылка. Спасибо. Спасибо. Спасибо за кота. С вами был Маша Солнышко. Всем пока. Пока.